не показывает лицо, потому что оно все в ожогах. Ну, привет. Захотелось острых ощущений? Будет Сила, смекалка и выдержка. Без них со всеми противниками вам не справиться. Приветствуем на новом кровавом шоу! Пристегните ремни! Видали? Делайте ставки! Отлично! Красиво! Сегодня будет могло быть лучше, могло быть. Прометей. Наконец-то. Прометей? Ты что, не заметил скачки напряжения? С электричеством беда. Турнир под угрозой срыва. Нужно срочно разобраться. Ну, вот и разберись. Астрид отправила своих дружков, но я бы на них не ставил. А уж в ставках я толк знаю. Свет на арене скоро вырубится. Так что, в каком-то смысле, вся надежда на тебя. Сначала расскажи мне про Чиро. Это шантаж. Кто бы говорил? Ладно, но сначала разберись с электричеством. Тебе на подстанцию в туннеле метро. Спеши. Времени в обрез! Скорее! Эй, ночной бегун, есть минутка? Ты красавчик! Я выиграл! Такое жалкое существование. Это шестерка Астрид. Перевелись на чекутя. Вот чужих бой. Ты иди домой, я Прометей, как там дела? Я недалеко от метро. Это охранники Астрид. Не смогли восстановить питание.
Ты Прометей! Приходи в мясорубку за наградой. Кажется, трюк с электричеством сработал. Теперь Север будет позговорчивей. Раньше в мясорубке спортом занимались, а теперь сбер. Ты иди домой, я остаюсь. Его бои. Я? Эй, ночной бегун, есть минутка? Какие люди! Мой новый друг Эйден. Наконец запомнил, как меня зовут. Похоже, ты теперь большая шишка. Ладно. Что ты знаешь о Чиро? Чиро твой пустышка. Кстати, напомни-ка, что тебе вообще от него нужно? Он мне денег должен. Я запоминаю все, что мне выгодно помнить. В прошлый раз ты ответил так же. Можем продолжить сотрудничество. Чиро сидит в темнице, но я тебе ничего не говорил. В темнице? Как так вышло? Что-что? Темница? Какая еще темница? Не помню ничего подобного. Говорят, череп не Я его нашел. Да, оно сидит в темнице с остальными пленниками Астрид. Подумать только. Вот же сука. За мной должок, парниша. Благодаря тебе я разбогател. Можно войти? Нет, нельзя. Приказ Астрид. Да ладно, мне туда-обратно, я же быстрый малый. Нет, не прокатит. Слушай, мне надо увидеться с одним из узников. А мне надо исполнять приказы. Прости. Охранник меня не пускает. Нужно подкрепление. Или отвлекающий маневр. Агар? Север. Просто шестерка Астрид. Эй, ночной бегун, есть минутка? Лучше. Так и знал, что ты вернешься. Арена заводит, да? Постарайся, чтобы... Точно в цель!
пришли, верно? Мы их выпускаем. Следующий бой будет у лед. Как там жизнь в Велидоре? А ты сам как будто не знаешь. Вообще, да. Рассказать? Там есть небольшая арена. Местным горе-бойцам нужны партнеры по спаррингу. Сходи, покажи им класс. Спасибо за совет. Возможно, загляну. Если не выиграю, меня посадят. Эйден, встретимся снаружи, у станции метро рядом с садом, чтоб нас не засекли. Правда? Север. Просто шестерка. Помнишь русскую рептилию? Я тоже хочу быть как Че. Ты! Тебя я здесь раньше не видел. Или видел? Хочешь драться? Это мы за раз. Заплати, и будем драться. А если я выиграю? Получишь назад в 2 раза больше. Типа ставка. Вот. С кем драться-то? С тобой? Со мной и Феркой. На этой арене мы бьемся 2 на 2. Так, веселее. У тебя есть партнер? Нет? Без проблем? Подыщем тебе кого-нибудь. Эй! Боба! Тащи сюда свой зад! Нам нужен 4-й! Боба, вот твой партнер на этот бой. Понял? Понял. Теперь, по традиции, мы будем тянуть оружие. Ладно, давай тянуть. Что надо делать? Я первый. Так. Ферка, скажешь стоп. Стоп. Что ж, неплохое оружие. Могло быть лучше, могло хуже. Вера решила. Теперь ты, пацан, скажи стоп. Стоп. Видишь, выиграл. Ножка от стола и рюмка водки в придачу. Водки? Не знаешь, что такое водка? Так мне пить вместо драки? О, нет-нет. Сперва пьешь, потом деремся. А Боба? Он тоже пьет? Боба? Не, ему нельзя. Взгляни на него. Ему точно хватит. Давай, пей. Это традиция. Раньше в мясорубке спортом занимались, а теперь зверствами. Повелся! Здорово же я дерусь.
Судьба тебя не любит. Учи традиции. О, Боба на нашей стороне. который нашли под стеклянным потолком где-то. Ну что за неудачники? Как детей вас сделал? Прикуси язык, Боба. А то что? А то тебе его во сне отрежут. Вы жульничали! Что? Мы? Хм. Тише, пацан. Ты же все равно выиграл. И жду свои деньги. Не отдавай! Нас убьют! Или бросят в камеры! Он победил нас в схватке. Это дело чести. Держи. Ты вроде человек чести. Не согласишься ли дать нам реванш? Раз тебе не нравится Боба, пусть будет с нами. Ладно, давайте. Он и так был за вас, ничего не поменялось. Проиграем, и нам крышка! Отлично. Теперь жребий. Снова. Ферка, скажи стоп. Стоп! Достойное оружие. Неплохо. Неплохо. Твоя очередь. Скажи стоп. Серьезно? Можно без этого? Давайте драться. Это традиция. Скажи стоп. Стоп. Неплохо. Ножка от стола и 3 рюмки водки. О, какая неожиданность. Пей, а потом будем драться. Иногда выхожу на улицу просто посмотреть на вывески времен до падения. Не знаю, меня это почему-то увлекает. Ха, ты спишь? Мы тебя побьем! Судьба тебя не любит. Смотри! А вот и удар! Учи традиции. Вот тебе!
Небо на нашей стороне. Здорово же я держу. У тебя челюсть отвисла? Сейчас по тебе врежет! Судьба тебя не любит. Вот тебе! Похоже, ты не мухлюешь. Задаешься вопросом, а где же все пистолеты? Я тут, когда в марте 2000 какой-то псих перебил кучу людей. Никто не... Учи традиции. Я говорил, добра не будем. Ну, отвали, пацан! Ферка, будь цивилизованным. Ты, наверное, за деньгами? Это все, что у нас есть. Как договаривались. Довольно, Йоска. Ты профукал свой шанс. Нет! Еще один бой, и мы все решим. У тебя было время. Давай, пошли. Что происходит? Они задолжали Астрид, так что их ждет ночь ужаса. Сколько они должны? Много. Вот. Я за них расплачусь. Правда? Правда? Ты что? Ну, в таком случае свободны, господа. Что это было? Мы свободны? Что? Слушай, пацан. Не, ты не пацан. Ты мужик. Вот. Пей как мужик. Мы... Ну это... Теперь ты наш друг. За свободу. Раньше в мясорубке спортом занимались, а теперь зверством. Его бои — это как перед падением. Просто не мой день. Хочешь маску, как у меня? Показал. Помнишь русскую рептилию? Ты проиграла Я тоже хочу быть как человек. Видишь здание? Внутри есть потайной люк. Он ведет в туннеле под главным зданием. Потайной? Для нас с тобой уже нет. Я через него выбрался после финального боя. Тогда откуда здесь охрана? Если бы они знали про люк, их было бы больше.
Или они бы его закрыли навсегда. Может, они все-таки знают и тоже им пользуются? Выбора нет. По-другому нам к Чиро не попасть. Иди вперед. Я прикрою, если что. Только тихо. Если попадешься, они вызовут подкрепление. Агар? Как ты сюда пробрался? Прокатился под сраным грузовиком, на котором возят участников. Умно, но опасно. Хочешь сойти за умного? Заткнись, пока не стало опасно. Это ведь не всерьез. Что тут происходит? Кончай паранойю разводить. Скука смертная. Это что, сейчас серьезно? Что-то становится немного сыкотно. Надо перестать себя накручивать. Не может. Что за херня? Кто-то еще это видит? Ого, ты гляди-ка. Я нашел люк. Они точно про него не знают. А ты, бля, кто? Другие охранники скоро его хватятся. С трупом я разберусь. А ты иди, пока нас не засекли. Есть новости? Тихо. Это не темница. Это гнездо зараженных. Твою мать. Я на месте. Вижу прутья. Похоже на тюрьму. Дружки Астрид ищут тех двух охранников. Надо от них избавиться, а то подмогу позовут. Ладно, разбирайся. Пойду искать Чиро. Эй, ты что ли? Это я, Рой. Из Крестильни. Чиро? Тут кто-нибудь знает Чиро?
Ты знаешь, где Чира? Сначала помоги. Я ищу Чира. Его забрали на арену. Свежее мясо для зараженных. Сука! Куда увели? Вон туда. По коридору. Не бросай меня. А теперь, дети, Эй, расскажу вам, у меня свадьба чуть... в мясорубку попадают только чистой душой, из грязи в князи, как говорится. И сегодня мы увидим новых князей. Этот десяток бойцов не справится с городскими испытаниями. Скоро мы узнаем, справится ли с толпой зараженных. А победителю выпадет шанс погибнуть с глазом посетителей чемпионов. Первый боец ударил в грязь лицом. Князь ему уже а вот и второй боец отправился на тот свет. Что же дальше? Разделяй и властвуй. Любимая поговорка зараженных. Еще пару лет назад никто до смерти не бился. Вы знаете, как его зовут? Ну-ка, все! А это еще что такое? Чира? Да! Это ночной бегун! Чира! Нет! Боишься драться на равных? Равноправие для всех, а? Я знаю, зачем тебе маска! Ты боишься до усрачки! Давай, убегай! Как же все-таки прекрасен спорт, дамы и господа! Все так непредсказуемо. Я твоя смерть! Похоже, череп готов раскроить очередной череп. Надо же, впечатляет. Он протянул. Финал еще не наступил, а чемпион уже... Мне показалось, что ему череп оступился. Что происходит? Пора умереть! Кирилл? Нарушитель! Ты сорвал наш бой! Дамы и господа, как мы накажем этого негодяя? Столько голосов, столько мнений! Как мы поступим с этим неудачником? Эй, ты! Ко мне! Живо! Охрана на выход. Расскажу тебе историю. Жила-была сильная женщина в мире мужчин, которые тоже думали, что они сильные. Ей пришлось пробиваться на вершину, и у нее получилось. А потом мир покатился к чертям. Так все и началось. Ну как, понравилась история? Да. А мне она не нравится. Вот я ее и переделала. На пандемии все не закончилось. Это было только начало. Мясорубка – это мое наследие, мое детище. И кто же его отец? Как кто? Людская натура. Я включила ультрафиолет и остановила бой. Как думаешь, зачем? Чтобы я не отпиздил этого вашего чемпиона. Но тогда ты бы проиграл по-настоящему. В каком смысле? Череп не может просто так проиграть бой. Толпа требует хлеба и зрелищ. А деньги-то нужны. Конечно. Мы же не ради интереса тут стараемся.
Ну что, договорились? Для начала объясни кое-что. Что еще? Зачем? Слушай, Эйден. Эйден? Я разве не ночной бегун? Ой, прекращай. Это имя для дебилов, которые платят за билеты. Да, это все цирк, но так надо. Кому? Зрителям. Говорю же, они хотят хлеба и зрелищ. Даже миротворцы это знают. И миротворцы это одобряют? Нет. Но мясорубка помогает выпустить пар. А спокойным стадом проще управлять. Ну, это херня какая-то. По-другому бизнес здесь не сколотить. Почему зараженные не нападали на черепа? А, ты заметил? Чудесно, правда? Дело в том, что... Возможно, они его боятся. Ты не ответила на вопрос. А ты не заслужил ответ. Ну что, договорились? Да, но с одним условием. О, какая дерзость. Что за условие? Отпусти Чира. Это кто? Парень, что пережил эту резню. А, этот. И зачем? Этот сучонок мне денег должен. Хочу добраться до него раньше зараженных. О, ты мне нравишься все больше. По рукам, Эйден. Любишь оперу? Думаю, вряд ли. А ведь это музыка моей души. После стольких лет мы возродили атмосферу Рима. Если услышишь эту музыку, это значит, я жду тебя в кабинете. Мы можем друг другу помочь. А теперь ступай, проведай товарища. Север. Эйден, что там у тебя? Чира в порядке. Потрепан, но жив. Где? Они его скоро выпустят. Выпустят? Я договорился с Астрид. Да уж. Надеюсь, она сдержит слово. И я надеюсь. Когда увидишь Чира, скажи ему, что я жду снаружи. Там, где мы с тобой виделись. Слушай, Эйден, не люблю сантименты, но... Спасибо тебе. За мной должок. Чира! Эйден, у тебя почти получилось. Ты в порядке? Еще бы немного и... Глупый вопрос. Но ничего. А ты как думаешь? У нас будет еще один шанс. Я просто... пиздец как устал. По пиву? Да. Давай. Тебе лучше? Нет. Но еще парочку, и я буду в норме. Спасибо, что спас меня на арене. Тоже мне чемпион. Главное, все позади. В смысле? Ты на свободе? Я знаю. Астрид назначила меня бойцом. А чего? Она даже выбрала мне библейское имя. Каин. Каин! Звучит круто. Серьезно? Астрид обещала тебя отпустить. И отпустила. Так почему ты здесь, Чира? Зови меня Каин. Потому же, почему и ты? Слушай, Чиро, мы с твоим отцом жизнью рисковали ради тебя. Отец? Так это он тебя подослал. Слушай, он ждет тебя снаружи. Вот же ты засранец! А я думал, мы друзья. Потому я тебя и спас, говнатый кусок. Нет, это отец все подстроил, чтобы я тебе проиграл. Идите нахуй оба!
Ходи сейчас, пока брат черепа. Он может быть переплод. Эйден, где Чиро? Я ждал вас обоих. Все пошло не по плану. Черт, охрана нас услышит. Буду ждать снаружи. Север. Змея двуличная. Ты иди домой. Я остаюсь на всю ночь. Что, я не хватило? Ты что, опять поставила последний? Зато тебе уже нечего терять. Говорю тебе, кристаллы все еще там. Джек и Джо ни за что не упустили бы такую ценность. Да, зажмурились. Ну так где Чиро? Слушай, Агар, он хочет драться. Мелкий придурок. Ну все, никаких поблажек. Надеру ему жопу, пока он жив. Тебя же убьют. Может и нет. А если да, Чиро ты не спасешь. Резонно, но его надо остановить. Есть другой способ. Может, он сам передумает. В каком смысле? Если я одолею черепа. Чиро хочет с ним сразиться. Если череп уступит мне, боя не будет. Черепа он, значит, убить собрался. Ничего у тебя не выйдет. Без обид, Эйден. Есть идеи получше? Нет. Найди мою старую раздевалку. Я там спрятал броню и оружие. И на кой мне это старое барахло? Ты же хочешь победить черепа. Я с этим барахлом выиграл турнир. Спасибо, Агар, но мне нужно что-то поновее. Слушай сюда, пацан. Ты сраный прыгун, а не боец. Попробуй Тасо сказать про поновее. Это был спецзаказ. Так что заткнись и иди искать раздевалку. Ладно, Агар. Попробую.
Что ж ты не сказал, что ты такой найдешь? Я бы Эй, уже поставил. ночной бегун. Есть минутка? Я так далеко зашел. Мне суждено победить. Прекрасный день, чтобы умереть. Он поймал волну! Сила, смекалка и выдержка. Без них со всеми противниками вам не справиться. Приветствуем на новом кровавом шоу! Проще простого! Не волнуйтесь, он только разогревается! Шикарный вид! Дамы и господа, его не остановить! Как вам представление? 1 из 4. Я так и думала. Что дальше? Так держать! Это уже половина пути. Мы этого ждали. Давай, давай, давай! Как думаете, кто победит? Темная лошадка в ударе! Неплохо! Ничего себе! Мы почти у цели! Он поймал кураж! Больше крови? Не вопрос! Нет дороги! Смотрела бы и смотрела! Вам нравится? Не слышу! Кто-нибудь остановите его! Ты здесь. Хорошо. Пришло время под... Получилось! Сила, смекалка и выдержка. Без них со всеми противниками вам не справиться. Приветствуем на новом кровавом шоу! Вот так! Кто поставил на победу? Шрам точно останется.
слов. Получилось! Класс! Ну-ка, разогрелись? Мы этого ждали. Давай, давай, давай! Ничего себе! Кто поставил на победу? Ого! Шикарный вид! Проще простого! О, вот это было больно!